Напомним, первый пакет санкций США, ЕС и ряд других стран ввели после того, как 21 февраля Владимир Путин объявил о признании независимости ЛНР и ДНР. Ситуация усугубилась в связи с обострением военного конфликта. В настоящее время российский Центробанк и еще 9 банков находятся под санкциями. Так как Абхазия расположена в рублевой зоне, нельзя утверждать, что ситуация не отразится и на нас. Скорее всего, нас ждет повышение цен на многие виды товаров, на категории различных товаров. Но это те издержки, те, как говорится, проблемы, к которым нужно быть готовыми. И самое главное в данной ситуации не поддаваться панике. Надо, как говорится, сохранять спокойствие, потому как именно панические настроения всегда усиливают эффект от такого подобного вида санкций. Возможное отключение российских банков от межбанковской системы SWIFT называется одной из самых жестких санкционных мер. Однако Россия заблаговременно готовилась к возможным рискам. Для их минимизации в стране были созданы соответствующие структуры. Что касается именно абхазской банковской системы, то в принципе на нас отключение от SWIFT ряда этих банков крупных не должно отразиться. У нас взаимоотношения в основном с Россией, это российский рубль используется для оплаты, поэтому именно каким-то кардинальным образом на нас это не должно сказаться, именно оплата каких-то продуктов, товаров и услуг. 28 февраля Центральный банк России повысил ключевую ставку до 20% годовых. Это означает, что процент по вкладам и процентная ставка по кредитам неизбежно вырастут. Центробанк объясняет повышение кардинальным изменением внешних условий. Применимо к Абхазии подобных изменений пока не предусматривается. У нас ставка рефинансирования с 2009 года составляет 12%, и пока не предусматривается какое-то изменение. И если раньше для кого-то казалось, что это такая значительная ставка, то, как показывает нынешняя ситуация, то это вполне себе адекватная ставка. Пока не наблюдается какое-то желание у коммерческих банков абхазских повышать процентную ставку по кредитам. И надеемся, что такая динамика будет сохраняться. Естественно, все это зависит от ситуации как и в России, так и в целом на мировом пространстве. Что касается банковских карт в нашей стране, карты российских и абхазских банков обслуживаются в обычном режиме. Жители и гости Абхазии могут расплачиваться ими в магазинах, снимать наличные средства в банкоматах по всей республике. Никаких проблем с обслуживанием российских банковских карт и банковских карт АПРА на территории Республики Абхазии нету. Хотелось бы отметить тот факт, что процессинговый центр национальной платежной системы АПРА находится в Банке Абхазии на территории Республики Абхазии, и обслуживанию наших карт на территории нашей страны ничего не угрожает. Также хотелось бы отметить то, что по аналогичному принципу построена работа и российской национальной системы платежных карт МИР. Поэтому никаких проблем с обслуживанием российских банковских карт тоже нету. Национальная платежная система рекомендует гражданам держать денежные средства на картах АПРА и картах платежной системы МИР. Банковские карты нашей платежной системы они не могут быть заблокированы извне, принимая во внимание автономность ее работы. Также по аналогичному принципу работает российская национальная платежная система МИР. К экономическим санкциям присоединилась и корпорация Apple. 1 марта она объявила о прекращении продаж техники в Россию. В заявлении компании отмечается, что остановлены также поставки партнерам. Все это незамедлительно отразилось и на Абхазии. Наша съемочная группа посетила столичные магазины техники. Стоимость продукции Apple в них поднялась примерно на 10-15%. Кое-где телефоны последних моделей убраны с прилавков. Как нам сказали продавцы, до момента урегулирования цен. В магазине «Эксперт», расположенном рядом с центральным рынком, в продаже представлены телефоны, наушники и часы компании Apple. В зависимости от модели, но приблизительно, можно сказать, 10-15%. С чем это связано? С дефицитом айфонов, то, что их стало как минимум мало поступать, и с повышением цен. Доллар увеличился, и, соответственно, поэтому цены поднялись. Да, но я, насколько понимаю, то есть продукция была закуплена до вот этих всех событий? Не совсем. Были какие-то остатки
продукции Apple. А потом был перевоз как раз в тот период, когда цены, приблизительно у нас товар приезжал где-то в этом промежутке времени. И в основном все, что есть, это то, что мы успели приобрести уже после повышения цен. В некоторых магазинах мы заметили повышение цен и на китайскую технику. По словам владельца одного из магазинов, это связано с повышением курса доллара. Вырастут ли цены и на другую технику? И с чем это в действительности связано? С колебанием валюты? Или же магазины решили, как говорится, словить волну? Утверждать сложно. В любом случае, возможности купить себе технику по обычной стоимости остается все меньше. И похоже, что рост цен на некоторые категории товаров неизбежен. Эсма Голанзе, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение.